это актуально. Но в большинстве случаев э, большое количество трафика могут перевести именно запросы с большим шрифтами. Э, что мы получаем и преимущества при трафиковом продвижении? Ну, во-первых, э, более целевая аудитория появляется на сайте. Э, пользователь вводит трехсловные, четырехсловные, пятисловные запросы, которые, э, у которых э, вероятность конверсии то есть, повышается стабильность результатов. Мы не зависим от поисков, мы зависим от них, но мы этого не ощущаем. Мы не ощущаем штормов поисковых системах. То есть вот эти перепады, они для сайта, которые продвигаются по 300, по тысячам запросов, они несущественны. Дальше цена посетителя, это, я хотел бы сказать, она более прозрачная, как и для оптимизатора, так и для клиента. Потому что клиент, не всегда понимает, почему за определенный запрос для нахождения в топе он должен платить 50 долларов. В нашем случае при трафиком предложение на образование более-менее прозрачное и помогает понять, почему так. Чем прозрачность? Скажем так, довольно быстрый результат появляется, то есть клиенту. Клиент не готов ждать полмесяца, допустим, при продвижении какого-то крупного портала, там, стоимость продвижения, например, там, в месяц, тысяча две долларов. Здесь клиент может видеть динамику, в принципе, как и когда-то 2-3 года назад, в течение месяца начинается рост трафика. Плюс это еще и мотивация исполнителя. Чем больше seo компании или оптимизатор... Приводит трафика на сайт, тем больше он заработает денег. Плюс мотивация оптимизировать, оптимизировать весь сайт, не только продвигаемые страницы. Поехали дальше. Проблемы, которые могут возникнуть на этапе общения вот с клиентом, как клиенту рассказать про то, что это ему нужно. В основном это задача в принципе в крупных компаниях, это задача менеджера. При подписании договора возникает много вопросов, как это сделать, почему оно так, не будем ли мы накручивать ему трафик? Эти все нюансы ну, нужно преподносить клиенту, в принципе, вот, показать портфолио, например, если оно есть. Если его нет, тогда уже сложнее. SEO-компаниям намного проще это делать, потому что у них обычно крупные SEO-компании есть довольно серьезный список сайтов, успешных сайтов по продвижению, предоставляется клиенту и несколько вопросов отпадает. Но тут как бы задача больше менеджеров правильно объяснить, зачем нужен трафиковый модуль на, на сайте. На трафиковый модуль это дальше это именно автоматизация. Значит, зачем ему нужно продвигаться по трафику? Еще одна проблема это надежность клиента, когда клиент может уйти после первого месяца работы, когда затраты не окупаются или не успели окупиться, вы затратили на продвижение по трафику больше ресурсов, чем клиент заплатил за первый месяц. То есть просто он уходит, например. Такое часто бывает, именно часто бывает в SEO. По трафику пока ну, не было заметно таких моментов, но они могут возникать. Одна очень серьезная сложность в том, что очень сложно спрогнозировать посещаемость, которая будет на выходе в конце месяца. Клиент может говорить, ребята, вы мне сейчас там нагоните трафика, а я не смогу вам заплатить. Также это больше уже схема там оплат, всяких договоров, допустим, фиксирована какая-то сумма, которую клиент должен заплатить. Если мы доходим до этой суммы, клиент свыше уже не платит. Он платит именно вот в диапазоне там, от нуля до тысячи долларов. А, Схеме работы с клиентом, а -а как начинается, как начинается работа с клиентом? Изначально нужно говорить схему работы. Например, цена перехода по определенному слову. В принципе, это прозрачная. А, секунду, да. Ну давайте ладно. Это очень хорошая схема этого, цена перехода по определенному запросу. Хороша на тем, что там реально прозрачная схема работы можно отталкиваться от цен в уже существующей компании в контексте, если вы знаете, и чуть-чуть их занижать. Потому что тогда теряется смысл, то есть преимущество трафика продвижения. Есть, насколько я знаю, в Яндексе, в Яндекс.Директе есть, ну, то есть прогноз, можно спрогнозировать, там выбиваете группу слов и показывают примерную стоимость каждого слова. Например, мы делаем чуть по-другому. У нас на сегодняшний день мы к этому ну, то есть мы к этому идем, на сегодняшний день мы используем фиксированную цену за запрос. То есть любой, любой запрос, по которому пришел целевой запрос, по которому пришел э, посетитель, э, он оплачивает, допустим, 5 центов или 3 цента. От 3, вот, на сегодняшний день это от 3 до 10 в нашей компании. Э, ну, соответственно, для более узких тематик э, цена может расти довольно существенно про другие схемы я уже рассказал, когда есть, фиксированная цена есть какая-то и он платит именно до этой фиксированной цены, потом он может доллар пересматриваться и так далее. Какие сайты подходят для трафика продвижения? Ну, в первую очередь интернет магазины, интернет порталы. Ну, вообще вот здесь можно было написать там большие интернет магазины, потому что для маленьких ä, интернет магазинов это ну мало вообще нужно смотреть. На тематику нужно смотреть на перспективу, развивается ли сайт, появляются ли новые страницы, новые товары, услуги и получается, интернет-порталы это еще сайты семьи, новости, там, новости шоу-бизнеса, ну, все возможные, которые только есть, то есть ключевые слова, которые пользователи могут вбивать новости Алла Пугачева. Также вот, на этом этапе вот, сайты CME здесь важно чтобы, важно отслеживать э, какие-то актуальные новости и их размещать и продвигать быстрее, чем кто-либо, потому что всплеск трафика может быть колоссальный на самом деле. То есть в этот момент, например, э, ну, такая печальная история, кто-то умер. Ну, да, правильно, и все, спец вам гарантирован. Но ну, только это надо сказать, сделать очень низко. Электронные библиотеки, книги всевозможные ищут, очень много по, по точному вхождению, помнят там где-то какую-то фразу и так далее, и так далее. И сайты, и в целом, это можно сказать, что сайты, которые реально большие, они, и их тема очень востребована, то, о чем они пишут, востребована для... Для людей для пользователей. Это все можно, то есть об этом знать можно, насколько это востребовано Но перед тем, как вообще взять сайт на продвижение по карте. проанализировать, стоит ли его данным сайтом, если его не стоит брать на трафик продвижения продвижение сайт, который к вам заходит, тогда нужно предлагать, например, ну, позиции, ну или тут уже все индивидуально. Методика составления, методика, методика трафикового продвижения Изначально мы должны подобрать семантическое ядро. Семантическое ядро мы можем подобрать из уже имеющейся статистики сайта. Например, тот же Google Analytics, Live Internet, Метрика. Мы берем уже запросы, которые где-то в но мы не знаем где. Берем эти запросы. А, еще про второй способ, это путем самостоятельного подбора запросов. Это когда у нас новый сайт заходит, нам нужно попросить, как люди, которые подбирают, семантик, вот, семантикам попросить вот задание, они там посмотрят на сайт, на ключевые страницы и создадут э, широкое снижение, главное братье низкочастотные то, о чем я забыл сказать, высокочастотные запросы э, сложно как бы, продвигать, поэтому берут в основном низкочастотные, в некоторых случаях это среднечастотные запросы. Э, далее мы удаляем запросы, которые уже в топе, то есть мы выгрузили список э, запросов, которые нас интересуют, мы их вбиваем в поисковые системы, э, идем там сайт, двоеточие, адрес сайта, то есть ищем релевантную страницу. И есть второй способ, ну это как бы э, очень э, такой трудоемкий, трудоемкая работа, там, допустим, 1000 слов или 300 слов. По всем словам определить ревантную страницу достаточно то есть, долго нужно это делать. Этот процесс можно, конечно же, автоматизировать, если у вас есть на это ресурсы. Также есть сервисы автоматического продвижения, они же ссылочные агрегаторы, которые помогают. У них есть полезные сервисы. Я не пользуюсь, не знаю, как они работают именно в плане продвижения, но насколько эффективно. но есть грамотные сервисы, которые могут в автоматическом режиме подобрать вам по списку запросов релевантные страницы. Это уже про релевантность я сказал. Оптимизация сайта. Оптимизация сайта она во-первых должна быть комплексной и подразумевает очень жесткую работу над сайтом. Как ее провести проще? Ну, во-первых, нужно из основных момент оптимизации. Это главное у нас всем известный тайтл, description, h1, тексты, если потребуется. Возможно, есть какие-то страницы, которые реально без текстов не вытянут. Но страницы товаров, в принципе, если не особо конкурентных, допустим, запросов по товарам, можно оптимизировать, используя три тега. Это тег title, description и Militech h1. Прописывать на всем сайте это нужно, но лучше это также автоматизировать. То есть э, задать маску, по которой э, движок э, интернет-магазина или портала будет генерировать э, определенные ключевые слова в тайтле, в дескрипшене и прописывать H1, например, H1 это будет э, название вашего раздела, э, которое будет же подтягиваться в тайтл, где-то в description. И, то есть написать универсальный универсальную маску для всех страниц либо но для допустим страниц второго уровня ну я рекомендую прописывать это вручную потому что там есть свои нюансы и в основном страницы второго уровня они есть, конкурентнее чем страницы товара непосредственно а далее мы наращиваем ссылочную маску все возможными способами как, какие вы знаете какими мы наращиваете то есть ну главное понятно это качество всего, также я не сказал, что чем ссылка дольше находится на сайте, тем лучше. Это в основном Яндекс. начал вводить подобное нововведение. Это он начал э, э, учитывать возраст ссылки. Мало того, что они там э, могут э, учитываться после трех месяцев, шести месяцев вообще. Так, и последнее это обновление сайта. Сайт должен развиваться, новые страницы они должны появляться. Это больше задача клиента, поэтому ему на этапе подписания договора нужно объяснить, что вы должны обновлять сайты, размещать тексты по чуть-чуть, по чуть-чуть, и будет счастье. Также сказать, что любая страница, она в принципе может, может принести потенциальный покупателей. Поэтому обновление сайта, вообще даже если не брать э, работу по трафику, а обновлять сайт нужно. Во-первых, для пользователя Они видят, что новости актуальные, э, вообще какие-то темы актуальные и так далее. Э, пользователь видит, что сайт живет, ему хочется находиться. Поисковая система тоже на это смотрит, насколько сайт часто обновляется. Она может... чем чаще сайт... ну, например, сайты CME, они часто обновляются. Соответственно, поисковые роботы там живут. Появляется новая страница, он ее сразу загоняет в Плюс есть еще там Яндекс.Новости. В конце, допустим, периода мы должны понять, как бы это может принципе, и клиент. Мы должны понять, насколько эффективна была наша компания в трафиковом продвижении. Это первое. Это наличие сайта, сайта в топе по определенным запросам, по тем запросам, которые мы уже использовали, то есть по которым мы продвигались. Вот взять этот список запросов из 300 продвигаемых слов вбивать в Google, смотреть в позиции, тоже требует автоматизации. Потому что, э, руками сделать сложно, но э, есть куча э, программ, текстовных, э, э, то есть э, в интернете веб-сервисы э, популярны, наверное, называют будет все наверное знают да? И, то есть ну назову парочку это вот насколько я знаю се спайдер он хорошо снимает позиции SEO монитор SEO SEO бюджет тот же там ну в общем куча разных сервисов есть, запросом там как снять позиции Google все он идет динамика увеличения трафика конечно же она должна быть ее наличие оно должно быть видно, то есть динамика, что она также подразумевает. Она подразумевает то, что, например, ночью у вас график должен, допустим, идти вниз. То есть это, это как бы естественный, естественная слочная масса. Допустим, днем там идет наверх, ну, то есть кривая идет наверх, дальше ближе к вечеру она уже идет к вот это должно быть, это нужно проверять. Может, вот это ответ на вопрос клиента, который говорит э, вам, возможно, вы накручиваете трафик. А мы говорим, а невозможно, вот проверьте это, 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 вот запросы, по которым мы работали, проверьте их в топе, если хотите, мы это можем сделать для вас, конечно же. Динамика увеличения трафика и вот третий пункт, это он наиболее как, серпис. Он очень важный и очень главный, и поэтому сейчас все идут. Что он подразумевает? Во-первых, нужно настроить какие-то цели, нужно настроить... А здесь нужна взаимосвязь очень жесткая с клиентом. То есть менеджер-клиент или, если вы фрилансер, фрилансер-клиент, вы должны очень хорошо общаться, входить в доверие должны доверять клиент, клиент должен доверять вам. Возможно, есть такие случаи, когда клиент реально говорит о своих продажах, присылает какие-то отчеты и так далее, и так далее. Здесь намного проще, здесь э, все, все говорится, на бумаге. Автоматизация трафикового продвижения. Это то, в принципе, о чем я очень хотел рассказать. Есть некий трафиковый модуль, он используется у нас в компании. Допустим, если у вас есть ресурсы, вы можете сделать такой. Этапы. А, преимущества. Да, Это э, модуль работает в рамках вашего сайта. А, получается, э, все крутится вокруг именно в рамках вашего сайта, ссылки проставляются. Это, грубо говоря, внутренняя перелинковка. Ссылки проставляются на вашем сайте, тексты проставляются на, ваши, на вашем сайте в виде тегов для определенной страницы. А, увеличение трафика внутренних тренингов — это есть. Нет. То есть мы ни от кого не зависим, мы, нам не нужно покупать ссылки. А, и достаточно большое количество запросов можно поднять таким образом. Плюс мы повышаем релевантность страницы. Модуль работает полностью автоматически. Он повышает релевантность страницы путем размещения текстов на продвигаемых страницах. Ну и полный контроль работы программы. Это когда мы можем где-то подкрутить что-то, где-то настроить, где-то понизить где коэффициент и так далее. И у, него, этого модуля есть свой алгоритм, по которому он, он ищет ключевые слова, расставляет об этом я сейчас расскажу поподробнее. А вдруг работает? Оптимизация сайта это делает модуль, сожалению, это делает клиент, э, исполнитель. Э, модуль работает, он сканирует сайт, ходит по ссылкам как поисковый робот, но в рамках одного сайта, в рамках сайта, который вы хотите, на который вы хотите, хотите поставить э, трафиковый модуль. В рамках сайта ходит, по может, знаете, ну, достаточно целая, вот, знаете, из которая ходит по ссылкам, собирает дерево сайта, она будет ошибка здесь, почти то же самое. Скорее сайта происходит с учетом правил в Robots.txt он смотрит и страницы, он не ходит по сортировкам, если страницы закрыты в RoboStick, он не ходит по ненужным нам страницам, по странице, как нам позвонить, как к нам доехать. То есть все неинформативные страницы откидывают оптимизатор. Если оптимизатор этого не сделал, при запуске, допустим, модуля, мы можем вручную указать, какие страницы не стоит посещать, что не стоит индексировать. После этого все эти страницы мы загружаем, например, какую-то свою базу данных, предполагаемую, и начинаем подбор запросов, составление семантического экрана. Подбор запросов он заключается в том, что нам, в принципе, можно использовать также схему, которую я описывал ранее, вытягивать запросы из Google Analytics. Также далее модуль может расширять эти запросы путем подбора их саджестов, то есть подсказок, которые мы выгрузили список с Google Analytics, и потом все запросы мы прогоняем по саджестам и собираем максимум. Может быть, запрос может быть 1500 там, миллионов, я не знаю, ну, то есть очень много уже можно получить запросов с длинным uh, Так. Да, автоматически собирается. А там yeah. По проверяю, Извините, трафик по саджесткам тоже проверяет? А, трафик, смотрите, берет, Если мы берем Google Analytics, мы ä, собираем... Вы статистиком допустим, да? И он начинает подсказки искать. Он тоже самое под, под... проверяет с трафиком? Подсказки он э, собирает с э, Если нет данных по определенному слову, да, саджестки, которые мы берем, по ним нет э, данных по трафику, тогда мы э, берем данные из Wordстав. И их как бы немножко отдельно сортируем, саджесты. И мы отдельно их учитываем. Ну, то есть, сейчас я расскажу, там есть один момент уже. Так, определение релевантных страниц, это мы сказали. Нет, не сказали. Определение релевантных это в принципе то же самое. Google.com.ua, адрес сайта. Сайт, адрес сайта, пробел там, слово. Вот, то есть релевантную страницу определяем. В дальнейшем мы вообще планируем релевантную страницу определять независимо от поисковой системы. То есть